Ну что, я-то до сих пор лежу. А зачем мне вставать, правильно? Незачем. Короче, гулять так гулять. Мы сегодня записались еще и в баньку сходить. А я еще и схожу в бочку фурака. Ну, я лично захотела. Еще и сверху бочку фурака. На 2 часика вечерком. Уф. Уф. Вот такие вот дела. Ну что, я специально выбирала этот дом, потому что мне нужен был балкон. Ёпт. Защита от детей какая-то. Просто, ну, посмотрите, как запилено. Да? Я, конечно, сильно извиняюсь, но я не могу открыть эту дверь. Я-то хотела выйти на балкончик, воздухом подышать. Как? Где ручка? Давай, рассказывай, что кушал. Яйцо, бутерброд. Яйцо, бутерброд. 2 запеканки. 2 запеканки аж. И 2 оладьев. 2 оладьев. Все. А овощи какие-нибудь были? Ну, огурец, помидор. Огурец, помидор. А пил что? Вишневый сок. Вишневый сок? А я слышала, вы с утра с Димой кофе пили? И ты тоже кофе пил? Да? И как тебе? Вкусно. Вкусный кофе был? Обалдеть. Взбодрился зато. Взбодрился зато. Да. Ну, в 8 утра, это вам не шутки, конечно, вставать в субботу. Мы вышли, наконец-то, на прогулку. Видите, тут все вот в таких домиках. А, в другую. Вот наш домик. И вот такая территория. Я с Кока-Колой. 12:00. Всем хорошей субботы. Ничего не можем вам предложить, кроме кота. Котик спит. Ой, какая красотка. Я, говорит, легла в корзинку. Вот еще один. И лежу. Прибежал, смотри. Нужно. Еще один Здесь очень кот. много котов. Привет. Ну ты тигр прям. Это пацан, видно. Ну, здравствуйте. Ну, здравствуйте. Мама, я хочу велосипед в аренду. Свой велосипед мы, как вы поняли, не взяли. Ни велик, ни самокат. Угу. Поэтому вот, пожалуйста, арендуем. А вечерком вот сюда мы идем. В русскую баньку. Вон бочка. А вот сама банька. Посмотрите, какой красивый пирс. А вот это, как я понимаю, уже вообще другая база отдыха. Домик на воде стоит. Ну, красота. Вот эти птички поют. Погодка, в принципе, неплохая. Ой, кайф. Ну, посмотрите, он опять к нам пришел. Он вчера к нам пришел. Сегодня к нам пришел. Котикс. Дима. Ничего тут не воняет.
Сейчас потечет. Ты тепленькой подбавляешь? Да. Класс. Ну как, Миш? Нормально. Слышите, птички поют? Ой, класс. Короче, бочка крутая. Мы попарились и вот сели. Смотрите, какой пар от людей. Я вылезла, потому что, извините, 45-55 градусов, это вам не шутки. А Дима варится, как креветка. Мне этот мир уже понятен. Я здесь ищу только одного покоя, Прыгнуть туда сейчас. умиротворения и только одного. Ну что, мы пришли с бани в дом, заказали себе в номер салатик, картошечку. Парни пошли греть наше мясо, колбаски. У нас вчера был шашлык, сегодня мы жарили колбаски. Вот они пошли подогревать колбаски, сейчас подогреют, мы будем ужинать. Я целый день на кока-коле. Нормально, в общем-то. В баньке попарились классно. В бочке поварились тоже классно. И спать сейчас ляжем вообще классно. Мой любимый отдых. Мне вот ничего, знаете, не надо. Не вот это вот рестораны, кафе, муфе. Ну, это так вот раз в году. Мне вот, дай вот, пожалуйста, вот такой отдых. Природа, лес, птички, банька, шашлычок, домик. Все. Мне больше вообще